Майстриня Анастасія Бородіна у нас сьогодні у студії і попереду цікавий майстер-клас з виготовлення Валентинок. Доброго дня! Добрий! день. Будемо готуватися до Дня святого Валентина. Так. Да. Що будемо робити? Будемо робити вот таке сердечко. Ось таке сердечко будемо робити. Такое и еще другое, то есть мы будем делать пару видов сердечек. Это сердечко сделано в технике шебешек с искусственным состариванием, с лепкой. Вот. Вы будете делать более романтичный вариант. То есть, наветь, деколька вариантов да. нашим да. глядачам мы сегодня Да, да. Сможем, сможем показать, чтобы не дублировать, сможем показать несколько вариантов. Добре, с чего начнем? А, с чего начнем? Нам нужны заготовочки вот у нас есть такие заготовочки из фанеры. В принципе, чуть проще вариант можно самим даже вырезать из картона. Как как-то я у вас была, уже говорила, да, я работаю с детками, я педагог. Замечательное время провождения с детьми. Сделать с мамой отдельно валентинку для папы, с папой отдельно валентинку для мамы. Это полный восторг и для детей, и для взрослых. Это увлекательное занятие. Ну и в принципе тоже корыстная да. справа да. для развития детей. Да, я буду делать валентинку с Лепкой, а вы будете делать валентинку с другим декором, мы его потом покажем. Для работы вам Серприз. нужна будет белая краска. Немножечко нальем ее на тарелочку. Рядышком. Краску. Это акриловая краска. Обычная стеновая акриловая краска. В принципе, можно взять даже гуашь. Если это картон, то можно просто работать по картону. Нам нужен будет поролоновый спонжик. Маленький секрет, чтобы не запачкать руки. Берем обычную прищепку, прижимаем спонжик к у нас получается ручечка. Исправьте секрет. Как вы будете да. это делать, обмакиваем спонжик в краску и вот такими движениями примакивающими у -у -у. наносим на сердечко. А, да. Да. И полностью его покрываем. Да. Если нужны перчатки, вам я принесла перчатки. Я пока займусь процессом лепки. Лепку будем делать... Под трафарет. У нас есть вот такой вот трафарет. В принципе, можно делать разными видами разные виды лепки, но мы будем делать под трафарет. Есть трафарет самоклеющийся, мы его приложили. Есть, опять-таки, различные виды структурных паст, есть художественные структурные пасты. Ну, так как здесь у нас небольшой кусочек, очень легкое изделие мы пользуемся обычной, у меня обычная шпаклевка по дереву. Набираем на лопаточку и накладываем на трафарет, затираем так, чтобы во все отверстия трафарета шпаклевка попала. Излишек скрибаем. Вот так не складно сделать гарный малюк. Да. И трафарет снимаем. Вот у нас уже получилось как раз элемент слепки моя сердечко заполнено, угу. так нормально и в принципе, что робом вода в принципе можно было бы и с другой стороны покрыть его немножечко нужно посушить ми... так ну тоді пошумим так трошечка мы его його... Трошечкой пиццу шили, покрасим и с другой стороны тоже. С меньшего боку також. пока Красим. у меня вот эта часть сохнет, я на второй части сердечка заранее сделала липку, поэтому она у меня уже высохла. Что мы делаем, чтобы получить затертые состаренные поверхности? Мы берем краску темного цвета, которая у нас будет на потертостях. И покрываем ей те места, которые будем затирать. Это в основном уголочки, сама лепка. То есть нам не обязательно покрывать все сердечко этой краской. Мы покрываем его. И какого цвета будет наше сердечко у готового варианта? Такое беленькая? Да, беленькая. А чтобы сделать беленькие, сначала их фарбуем в темный. Да, для того чтобы у нас вот по э, тем частям, которые э, затертые здесь темные получаются э, потертости, вот нам нужно покрыть сердечко темной краской опять И снова его подсушить. Вижу, швидко наша фарба, тому ну, можно, можно, было было бы, можно было бы да и получше посушить, но у нас время ограничено. Для того, чтобы у нас без проблем получились потертости, маленький секрет. Мы берем обычную парафиновую свечку, кусочек свечки, и затираем те Де, места, частинки. которые... Да, те места, которые будем потом... Там, где у нас должны быть потертости. Проводим свечкой по самой липке и по уголочкам. Парафин создает такую пленочку, и когда мы сверху покрываем белой краской, потом ее снимаем, она легко снимается в нужных нам местах. В принципе, если кто-то захочет узнать побольше об этой технике или о других техниках, соберется проконсультироваться, где взять... Не знаю, те же самые сердечки. Пожалуйста, можно искать меня в соцсетях, ВКонтакте, в Одноклассниках, на Фейсбуке. И задавать задавать вопросы, питание. хвастаться своими изделиями, которые получились. Я всегда с удовольствием. Очень интересно, что на у мастерин, те, кто вперше, з с подобными материалами. Так? Да, интересно. И, ну, иногда бывают даже свежие идеи. Даже Детки дают свежие идеи, такие, которые сам бы, ну, может, и придумал, но... Далее мы покрываем... Да, дальше Беломость. мы начинаем покрывать наше сердечко белой краской. Я покрываю кисточкой, причем можно делать это... А чему с бы... спонжиком? Чему я выкористовала спонжиковый нас... пензель? Да, сейчас расскажу. У нас получается несколько разная структура окрашенной поверхности, когда мы пользуемся кистью или спонжиком. Вот кистью можно покрыть, конечно, можно еще валиком покрывать. Валиком получается самая гладкая поверхность, спонжиком она получается немножко рельефная. Кистью можно сделать, допустим, еще хаотичные мазки и получится такой полосатенький рельеф. Створить рельеф, да. нужно, да, ага, Да. Пензак. Да. Да. Пока моя заготовочка <клух> подсыхает, наверное, я не знаю, успеем ли сделать со второй стороны, А да, Оголожение показать из одного боку, да. так? Да, расскажем, что делать вам. Так, что мы делаем Опять, наверное, немножечко покрошить, что? у подсушили и можно працювати далее так фарба да. сохнет дуже швидко. можно покрывать в принципе заготовки в два слоя но я думаю что нам в один слой подойдет изначальная идея у меня была сделать тоже рельеф но на тканевой основе то есть под это подойдет любой э, отрез кружева. Э, даже если есть дома старая гординка, вырезать какой-то цветочный э, филейный орнамент и наклеить его на заготовочку, потом можно покрасить и получится очень красивый объемный декор. Но так как у меня не было старой гординки, пришлось быстренько связать вот такую вот розеточку. То есть, в принципе, просто я связала розеточку. И подумала, что покрывать краской мы ее не будем, мы просто ее просто приклеим. Клеим, так? Да, вот на это сердечко и потом декорируем такими вот розочками. Сразу так мы вышли легко из ситуации. Да, держите, клей, любимый клей момент, наносите на основание. Да из так? Да, где-то вот, вот в этой части достаточно. Можете положить пока. И дальше мы приклеиваем вот эту розеточку. Приклеим лише серединку, а краї да. у нас да, будут такие ажур. Такая объемная и ажурная. Ось так у нас вышло. Угу. У меня цветочки с проволочными ножками, поэтому мы ножки излишки обрезаем. Формируем. Красивый букетик. Обычный букетик. Такие квіти можно також в принципе створити з паперу, если есть бажання. В принципе, да, но это готовые, они тоже бумажные розочки, но это готовые розочки. И будем их також приклеивать. Так да. и, и можно вот по центру, например, вот сюда приклеить. Також тем же клеем. Да. Можете наносить клей на само основание, можете на розочки, как вам удобнее клею и сразу же приклеиваем наши троянды. Вот угу. так у нас вышло. Чтобы у вас еще это сердечко можно было подвесить, мы берем шнурочек, протягиваем и завязываем. так. Дякую, Дякую. Можно завязать на бантик, можно... Разные виды есть узелочков. Вот здесь у нас Бантик, ну здесь у нас сердечко на дві дырочки, у вас основа на одну дирочку. Угу. Тобто ми можемо просто зав'язати, так? Угу. Важливо. Головне, щоб можна було його вже підвісити. Так, а мені мою сердечко все-таки раз посушити. Так, одне сердечко готове, одна ідея для створення валентинок вже є. Тепер з вашим сердечком. Так, Що тепер, робимо? Тепер, коли у нас краска висохла, ми беремо наждачну дачну бумагу і по тим містам, де ми е, покривали темною краскою і проходили парафіном, чуть-чуть починаємо зі нашу да. валентинку. Так? Чуть-чуть знімаємо красу акуратненько. Обов'язково проходимо уліпки, щоб створити такий об'єм. Так, у нас з'являється наша фарба, яка була під низом. Але треба обережно, щоб не пошкодити цю ліпнину, так? бо її можна ж пошкодити, чи вона вже досить добре висохла? Ну, в принципі, її можна, якщо добре підсушити, то ми зараз. несколько торопимся в формате, потому что у нас время ограничено. Но если получше подсушить краску, то в принципе, в любом случае с лепкой, конечно, поаккуратнее нужно, потому что если сильно нажать, можно, можно, можно повредить. Да. Есть, если мы хотим посильнее состарить, мы еще можем позатирать не только уголочки, а вот. Поверхность самого сердечка, там, где попала темная краска, мы знаем. так проявляется колер, и был пятный зом, и створится объемный малюк. у нас получается вот такое уже состаренное, затертое сердечко. Далее нам потребуется еще декорировать квиточками и да. сделать нам, стричку. Нам его еще нужно декорировать, и в принципе, если мы успеваем, мы еще можем его и лаком покрыть. Поки оно будет сохнуть, ми можемо обсудить остальные видимості. Да. З цих цих красенів, які до нас також сьогодні прийшли в гості, в гості разом з вами. Тож, переходимо до наступного етапу. Це у нас декорування, так? Я гадаю? От в варіанті з вашим сердечком можна було не лакувати. здесь желательно вскривать лаком. Опять-таки, я использую звичайний водорастворимий акриловий лак. Он не имеет запаха, он минимально токсичен. Я в основном работаю с мебельным лаком, с тем, которым рекомендовано покрывать даже детские игрушки. Вот поэтому... Вот так мы швиденько его покрыли, наше сердечко, с обоих боков, так, если мы его сделали? Ну, если мы его делали, да, я покажу только с одной стороны в целях экономии времени, потому что долго будем сушить вторую сторону. Но, когда мы обрабатываем з двох сторон, звісно, ми покриваємо з двох сторон. Наше сердечко пока. Посохнет. Так, поки я буду сохнути, роздивимося роботи. Наприклад, ось ця робота мене вражає. Вже дуже скоро літо, весна, літо. І ось така ідея для тих майстринь, які вміють в'язати. Це я гадаю спиці, так? Нет, это крючок. Это Не крючок. захотел захотелось лето фруктов сочных арбузов и дево вышло тоже яскраво. я и можно и детей не связать и так и соби и подарки ну, подаровать в, в, в принципе да я так рассматриваю подобный вариант больше как детский ну для юных леди тоже наверное или для смелых которые могут себе позволить что-нибудь такое не очень серьезное Так, щойно ми бачили маленьких тваринок. Їх тут дуже багато. У нас є, наприклад, ось це: це Вінніпух. Ні. Це собачка. Це песик. У нас десь тут. Він у нас. Ага. На... Вініпух з пітачком, да, з совою. Так, ось такого песика можна створити. І також подарувати до будь-якого свята, як до Дня Святого Валентина, mm -hmm. так і на 8 березня, і на будь-яке свято. Вот. в валентинковой, скажем, теме. У нас такое, э, такая валентинка своеобразная, многозначительная. Лягушка царевна, она сидит на сердечке. Тоже оригинальная. у нее сердечко, да. Она такая очень веселенькая. Тоже обещает любовь. Так, обовязково. И такой же из сумочек, окрем цего, те есть еще слоник. Та да. зайчик, так? Да, у нас такие вот есть зверосумочки. Також можно связать и детей подаровать. не подаровать. Они открываются на кнопочке. Вот. Деткам деткам очень нравится. Долго вязать такого слоника? Вязать и собирать, ну так я вяжу очень быстро, где-то порядка трех рабочих дней полных. <laughs> и При mm -hmm. желании можно выделить и ну, час, так? Можно, да, постараться или свободные вечера выделить. На такую маленькую тваринку идёт не очень много часов. Вот на таких. Так. Вот на таких идет не очень много времени. Это вообще у меня такая целая серия маленьких зверушек, насекомых, мультгероев. Я их назвала зоопарк на ладошке, потому что практически каждое создание помещается на ладошке. Не есть у меня вот условно говоря, я их разделяю, вот те, которые побольше, это формат мини, и вот такие сидеть. совсем а, маленькие, а вот совсем маленькие, да, вот как этот чебурашка, это формат микро, вот они у меня есть мини-зверушки, микро-зверушки, а все ну. они чудови, все они посмехаются и даруют гарный настрой. Спасибо. Мы, очень, мы с ними, мы с ними очень стараемся. У них еще есть такая петелечка, в цвет связанная, то есть их можно носить как брелочек на ключах или, допустим, на рюкзачках дети любят носить. Вот. На все случаи жизни эта рынка может знадобиться и погадиться, <laughs> и декорировать. Также есть такие гарни зайчики, один не хочет сидеть. А они, они, именно, ось. они именно такие, вот если дадите мне его на руки, я вам покажу. Ось такий. Они, да, да, они, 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 они такие очень мягкие и пластичные но они очень домашние, и если его обнимаешь, он очень доверительно кладет вот так голову на плечо, поэтому они не должны быть жесткими, не обязательно, чтобы они сидели, зато их очень и таки, приятно они... обнимать. От нашей я две девчонки с этого боку красуня с, черными, с черным волосом. А с того боку в веночках, сразу раздумываемся, ось эту в ней даже сукня Вишита там все. Це да, вишивка Рококо, клубнички зв'язані отдельно крючком, потім вишивка рокако, авторська платье з есть вот ні у кого такого нет. шикарная сукня. Можна позаздрити. Що такой дівчинка гарна, і сукня все як має бути. І також ще одна дівчинка, красуня. Є... у веночку уже обблок да, тут, тут, тут у нас такая девушка, э, украиночка, она в веночке, она в бусиках, Веночек, э, она э, с подружкой, с подружкой с хозяйкой. делится она девочка не жадная, поэтому веночек трансформируется в украшение для волос, или, допустим, в браслетик, он на кнопочке. А бусики тоже на застежечке, то есть их можно, допустим, снять, и маленькой девочке можно надеть такие бусики. Что у нас со временем еще есть немножко. А Нет? еще залишилось хвилинкой три тоже. Ага, можно. хорошо, тогда мы... Еще немножечко все-таки подсушим. А мы просто делимся далее. Остеохлопки. Цей хлопчик взагалі дивовижний. От наші глядачі зараз бачили його на екрані, в нього стільки деталей, що також можна позаздрити. Да, він не смотрить на косточки. він дуже-дуже миролюбний, він вообще вегетаріанець, дуже добрий. От да, кусточками він просто себе украшав. А я його украшала. Так трошечки часу залишиться і Здесь вже у нас сердечко фінальний етап. Сердечко на дві дірочки, да, ми протягуємо. І можемо зав'язати бантик. Зав'язуємо бантик. І все, що нам залишилося, це приклеїти трояндочки. Бантик у нас. Так, у нас вийшов бантик. Бантик у нас не завжди получился. Ми сподіваємось перев'язати бантик. Так, ще хвилиночка є, тож угу. ми перев'яжемо бантик і прикріпимо трояндочки. Поки нашим глядачам нагадаю, що у нас вийшло. Настя, поки ви будете клеяти трояндочки, ось такий перший варіант Валентинки у нас є. Такий не дуже складний. Ми беремо вже готове сердечко і просто його декоруємо на свій смак. І другий варіант трошечки складніший. Ми там робили ліпнину і знову ж приклеїли квіточку. Настю, покажіть нашим глядачам, що вийшло, бо, на жаль, час вже закінчується. у нас. І ось таке сердечко Ось таке гарненьке сердечко в нас вийшло. Тож дуже вам дякую за майстер-клас. Я нагадую нашим глядачам сьогодні у студії своїми ідеями з нами ділилася майстриня Анастасія Бородіна. Не перемикайте, прямо зараз для вас дуже смачний сюжет, а ми прощаємося з вами. Нехай у вас завжди буде натхнення. Творіть! До побачення!